Алиска, что ты творишь? Вторая жога. Что ты творишь? Ты болеешь, я понимаю. Морду всю грязную, у тебя слюни текут. О! Вот что мы делаем. Вчера купались мы. Угу. Ой! Алиска, ну более-менее мы тебя промыли. Так, нет, ты ж идешь. Ну иди по туалетам, муалетам. Иди в закат. Вот. Охотничья кошка наша. Красавица. Лежи, подыши свежим воздухом. Правильно. Да. Угу. Угу. Я очень надеюсь, у тебя проблема пройдет. Эх, вот и живем мы так. Стоматолог нам порезал, не стоматолог, а ветврач, и не делай, и не признают ошибку, язык порезал. Но скоро приедет твоя хозяйка, посмотрим, что будем делать дальше. Алиска, злая, раздраженная, вторая жока. Пока-пока, радость моя. Да. Придешь, приду потом через 3 часа и тебя накормлю даже через 2 часа детским кормом, питанием. Пока-пока, болеющим, и поправляйся.